А этот рецепт, он от сильного кашля, который подходит абсолютно всем, детям и взрослым. Нужно пить утром и вечером. И через 3 дня у вас не будет никакого кашля. И сухой, и влажный. Мы должны 1 чайную ложку соды погасить кипятком, затем добавить 1 чайную ложку перекись водорода и 1 чайную ложку меда. Залить до полного стакана теплой кипяченой водой, хорошенько перемешать и пить. Не болейте, будьте здоровы, ставьте лайк.